система капельного полива. Емкость. Кранчики. Фильтр. Пошел шланг. К раздающей трубе. Показываю. Вот, сделано все, хорошо. туда дальше как можно дальше делать еще смотрим пока здесь видно вот так мне приходится вот такие вот такие гранчики валя привет так вот это такие есть специальные штучки что можно разводку рыбы сейчас покажу Чехии. Кто там угловой поворот, а все есть на три разделять. Вот такие. Вот такие. Есть черные у меня, есть другого. Трепаются все, но у меня заложено этими штучками. Так, сейчас. А вот там расстояние между этими, наверное, 55. Вот, А вот так вот отсюда до сюда метр десять, наверное. Ну, вообще-то это надо подбирать через Кикисадыш. Ну, вот это так оно Все, что надо поливать, поливаем. Причем можно поливать, когда хочешь. Вот все одна. Это батат Батат Несу рядок батата А Да, чем можно еще фиксировать Я фиксировал Завертаю уголочек Вот так вот, вот. И порезал Вот все трубочки Раньше были, что воду подавать в хату. Вот Можно так Можно так Є спеціальне там. А сусіди вообще просто повернули раз от, там. От. І нема питань. Вот у них. А вон они, як зараз показую. У них? Повернули з пів метра. Те. І гаразд. Ну, приблизно така штука.